Это нора. Умное средство против храпа, которое вам будет очень кстати. Это вы, свежие и отдохнувшие. Но раньше все было немного не так. Спасибо вашим великолепным вокальным данным. Такое случалось часто. Да, ваш храп портит погоду в доме. А вы знаете, что это может увеличить шанс сердечного приступа. И вы уже разочаровались во всех существующих средствах от храпа. А потом вы встретили нору. Пользоваться норой просто. Выбираете любимую подушку, поместите экспандер в наволочку, прикоснитесь к норе и засыпайте. Если вы начнете храпеть, нора чуть переместит вашу голову, чтобы вы перестали до того, как кто-нибудь проснется. Принцип весьма прост. Когда вы засыпаете, мышцы горла и шеи расслабляются, дыхательные пути сужаются, что вызывает вибрацию. Легкое движение головы стимулирует эти мышцы и открывает путь воздуху. И вы вновь можете спокойно дышать. А самое главное, вы этого даже не заметите. Можете спать в любой позе и на любой части подушки. Благодаря нашему запатентованному дизайну разницы не будет. Нора просто создана, чтобы стать приятным дополнением к вашей спальне. Ее естественная форма вдохновлена самой природой, а неброское матовое покрытие подойдет к любой обстановке. В комплект входят небольшая дорожная сумка и аккумулятор, поэтому нору можно использовать не только дома. Мы создали нору потому, что устали от всех этих непрактичных и дорогих приспособлений. Целый год мы неустанно занимались разработкой и тестированием, и, наконец, создали ее. Результат не похож на другие средства от храпа. Элегантное устройство, без изъянов в работе, готово к массовому производству. Нора. Поменьше такого и побольше сна. Мы хотим, чтобы вы скорее стали крепко спать.